Канал Дом Глуши и Парамон Видео представляет. Всем зрителям большой привет! И моим подписчикам, и новым зрителям. Продолжаем ремонтировать старенький домик. Ну что же, надо что-то подготовить, надо что-то напилить, что-то поднести. Поэтому у меня помощник тут с собой рядом присутствует. Давайте начнем. Дань, отдай. Ты уже начал, пошли, давай скорей. Опасно будет пилить, ребята. Не так-то просто они тут вылазят. О-хо-хо! Вот, пожалуйста, насколько подняли. Вот вам простой, ребята, домкрат. Простейший домкрат.
клинушек. Все будет нормально. Это все. Вот и все. Так. Вот так, ребята, мы подзадрали вот эти все балки колами. Вот. Сейчас мы будем вот эту всю хрень распиливать. Здесь загоним новый брусок ровно по уровню вот с тем, с угловым. И вот по этот. И на этот брусок уже будем тут как-то мы влаживать, ловить уровень. И все. Во какие! Ой, а тут засверлил. Это вам не кнопочки тыкать. И умные комментарии писать. Ребята, ну а что? А теперь вешаем, короче. Теперь балки вешаем на балки. Теперь вешаем. Все, кажись, висит. Ну теперь это убираем. А теперь это убираем. Все висит. Так, здесь у нас все равно все будет зашиваться. Пока мы сделали так. Потом здесь же надо будет выпиливать проем.
подожди-ка. Нога у меня пусти, хер. А, у тебя тоже тут хер без хера вообще цеплялась. 150. Ну даже был брусок, это тоже большой. 160. Вот. Все, сейчас только чирк. Вот так. Под ногами не мешай. Чтоб не мешалось под ногами. Вот, хороший брусочек получился. Все, зашиваем. Она где у нас? 150, где 160? Тут 150, там 160. Правильно. Вот так-то. Так, вот и готовый потолок. И вот, ребята, у нас готовый потолок. Все здесь мы подшили. Вот тут у нас остается вырезать проем. Ну тут сначала мы брусок вот так здоровый поставим. 100 на 200 будем выпиливать, пришиваться к этой балке. А потом уже после этого бруска будем вот так вот пилить стенку туда. Ну и тут тоже будем брусок ставить. Вот так вырезать угол в бревнах. И потом уже тут зашивать и выпиливать.
Станиславу в Германию привет. Привет, Стасян. Вот таким инструментом очень легко и просто пилятся доски на бруски. Так, что, пошли. О, четко. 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 Да, стены завалены. Не горюй. Еще один давай. Как вы думаете, для чего это? А для чего это? А это чтобы пласт утеплителя из опилок лучше держался. То есть мы трамбуем, вот здесь вот зацепление идет и держится. Ну и так, ребята, на данный момент, значит, с потолком мы с этим проемом закончили. Значит, вот сейчас набили направляющие по уровню, вот эти вот все. Сюда будет у нас, значит, ставиться опалубка. То есть ставим опалубку доску и туда загоняем утеплитель. Это у нас здесь вот такие прибиты пруты ореховые. Ну это чтобы у нас, значит, утеплитель, наши пласты вот между вот этими двумя стойками утеплитель не выскакивал, не вываливался. Так как, значит, у нас вот основной дом, стенка основного дома, а это вот идет уже как бы пристройка, вот эта часть пристройка, а вот бревна основного дома. Здесь вот очень сильно неровно и такой холодный угол, тут все на дырках, грубо говоря. Там с стороны все заделано, заштукатурено. Поэтому я решил, значит, вот сюда поставить брусок, чтобы вот эта вот опалубка, вот этот слой, он вот здесь вот плотный сильно был. Вот. Это у нас в этой комнате все готово. Значит, вот эта стена у нас готова. Вот тоже у нас все выставлено здесь.
То же самое здесь ореховые пруты, вместо всякой там арматурины. Так, вот эту стену над окном я пока не трогал, потому что здесь стоит вот это вот всякие приблуды тут всякие. Вот, ну здесь у нас с потолком все хорошо. И, значит, вот эту стену мы заделали. То же самое. Здесь, значит, я вот в уголке отступил чуть-чуть подальше, чтобы слой был потолще. И чтобы вот сюда, когда опалубка доска будет стоять, чтобы вот туда вот в угол у нас набивалось нормально поплотнее, чтобы здесь угол был намного теплее. Вот. Ну и здесь, соответственно, тоже так будет доска. И тут будет набиваться и будет довольно-таки толстый слой утеплителей. Плюс к этому вот здесь вот он будет заходить вот за эти вот пруты. И как бы будет держаться. Значит, почему я не набивал это все вот так, а набил это вот так? Когда ставите опалубку, потом начинаете трамбовать. И вот когда палка вот это вот прут, он вот так ровно стоит, значит, легко протрамбовывается. Если вот так наискосок это поставить, то будет упираться и как бы не совсем будет нормально протрамбовываться. То есть вот эти стены у нас готовы. Вот. А вот эту стену мы оставили на потом. Вот эту стену выведем, вот эту стену выведем. Потом, значит, здесь поставим новые бруски и будем выводить это все вместе с окном. То есть здесь у нас будет выводиться все вместе с окном. Снимем всю эту приблуды, эти все уберем. Как стенки мы заделаем. А наша задача сейчас, значит, в первую очередь заделать стены. Потому что, чтобы это все сохло, надо, чтобы это все высохло. Ну и, соответственно, когда это все подсохнет, потом будет зашиваться потолок уже как бы на чистовую. Ну, после вот этого утеплителя направляющих, тут можно уже какие-то листы или USB ставить, или гипсокартон клепить уже прямо к этим листам. Ну и плюс тут еще, видите, большие зазоры есть, такие между вот этими брусками. То есть сюда будет утеплитель опилочный заходить, поэтому тут эти пласты навряд ли куда у нас отвалятся. Так что вот, значит, несколько рабочих дней, 3 дня, грубо говоря, и все, мы подготовили потолок. Так, вот здесь с потолком, здесь у нас будет проем. Здесь у нас будет проем. Значит, я не стал сейчас это выпиливать и делать проем. Почему? Потому что хрен узнает, когда все это сделается. Если сейчас, допустим, здесь выпилить проем, а тут еще полностью не утеплить, то будет здесь холодно. То есть двери сюда не будет ставиться. Поэтому мы сейчас утеплим до конца все это дело. Потом вот сюда, я уже говорил, будут ставиться толстые брусы, врезаться в эти бревна, скрепляться стояковый брус, будет скрепляться с этими бревнами. Ну и здесь то же самое. А потом уже, только после того, как мы поставим вот эти вот брусы, уже будет по этим брусам выпиливаться сюда проем. Но это только после того, когда вот здесь все будет полностью утеплено. Потолок тут уже у нас утеплен, остается только подшить сверху, там все у нас нормально. Ну и здесь, соответственно, надо будет заливать полы, делать какую-то стяжку, ну и, соответственно, разводить. Тут канализация есть у нас под ванну, под туалет, но в любом случае надо будет еще что-то разводить. Вот такие вот, ребята, дела на данный момент. До новых встреч!